жил да был высокий холм, на его макушке в землю врос корнями дом, на лесной опушке дуб столетний на лугу, огород да речка. В доме стареньком уют, хотики да печка. Хутор, хутор, хуторок, дивная картина. Здесь живут баран, и кот, пес, и баба Зина. Домой возвращаться. Забыли про мой нюх? Я и вслепую чую грибы эти. А ну, за мной! Пес, ну как? Чуешь? Не, одной сыростью тянет да прелой листвой. Стоп! Кажись, что-то есть. Стойте здесь, я сейчас... Посмотри. Ничего особенного. Просто змея. Да это даже не гадюка, а простой уж. Я уж успокоил. Я их с детства в страсть как боюсь этих присмыкающихся гадов. Я еще когда приведу, что удав там мне смотрел. Ой! Ой, баран! Это я тебе скажу. Смотрел на меня из клетки, как на кролика. Аж мороз по коже. Бррр! Ой! С почином! А! Подберезвик у меня! Ну что, пошли искать дальше? Баран, а может я немножко так пойду? То есть поеду, а? Ну, так и быть, ты трусишка. Да нет, просто сны какие-то тревожные. Да и туман вроде пожиже. А ты, кот, вовремя проснулся. Кажись, грибное место рядом. Как бы ни проскочили, никуда не уходить, я мигом. Вот так и жизнь наша, как в тумане. Что вчера было уже, не помнишь, что завтра будет, еще не знаешь. Аллегория. Ну, но я не согласен. Я когда думаю про жизнь, вижу иное. И что ж ты видишь? Я представляю себе длинный мост. Над пропастью. Ну почему сразу? Может быть, над облаками. И на том мосту нас ждут приятности и неприятности. И набравшись опыта, мы уходим по мосту в бесконечность. А вот если я представляю свою жизнь...
то вижу огромное озеро с мехами. И я плыву по нему на лодочке. Медленно грибу. Сметана такая густая. Такая вязкая. Устану, сжирну лапой сметаны. Отдохну, поем и опять грибу. А грести еще долго. Че, расселись, грибники? Я вон уже поллукошка набрал. А ну, вперед! Ой, такой сон оборвал. Я уже почти доплыл до кисельных берегов. Баран, иди сюда скорее. Посмотри. Красота. Совершенная форма. Псай след простыл. Потерялись. Нет, ну почему я такой скворчивый? Вечно ведусь на всякие авантюры. И главное, вот эти грибы я отродясь не ел, не люблю я их. Кот, хватит причитать. Мы ведь не для себя стараемся, а для бабы Зины. А вот и пес. Пес, ну куда ты потерялся-то? Это мы потерялись, а я грибы собирал. Вон, полная лукошка уже. Теперь можно и домой. Только куда мы в этом тумане забрели-то, а? Что-то я никак не сориентируюсь. А ну-ка, кот, заберись на тот высокий вяз. Может быть, сверху разглядишь, в какой стороне хутор-то? Что-то ты быстро разглядел? Да где там? Ну, кажется, в той стороне что-то сверкнуло. Стало быть, туда и пойдем. Сколько верст мы отмахали в тумане-то, а? Да, город. Когда-то я там жил. Как будто в другой жизни даже представить себе не могу. Как я был без вас, без бабы Зины и нашего хуторка. Ты, кот, главного не понимаешь. Что друзья всегда помогут, спасут и выручат. Если, конечно, настоящие друзья, как мы. Главное, чтобы они у тебя были, да, друзья. Какие же в августе звезды огроменные. Баба Зина переживает, небось. Нам дело, с утра ведь ушли. Тебе. Батюшки, а я-то извелась, где, думаю, мои гулёны. Тут и на зиму хватит засолить, и на грибной суп останется. Молодцы. Пойдемте, кормить вас буду, умаялись поди. Страннее не было картины. Живут втроем который год на хуторе у бабы Зины. Судьба,
развела на всех не зря. Пусть кто-то может посмеяться. Кора и пес, друзья, друзья, навек, навек, друзья. Чего не встретишь в жизни, братцы? Чего не встретишь в жизни, братцы?